Всем здорово. Мы решили сделать костер. Все отлично. Так. Это всякое по приколу тут. Да. Ох, сейчас. Береста долго горит, запомните. Запомните одно, береста долго горит. Ну, от березы. О, дай-ка, можно? Кора от березы. Ну, кора. Ох, вот это вот тоже наложить так. О, вау. Скажи же. Эй, снимай нормально. Огонек. Всем, кстати, хай. Да, ты уже поздоровался. Ну да. Давай углей накидаем. Да. У нас уже были неудачные попытки. Ну, как бы, да. Ну, мы уже делали факел. Угу. Скоро будет еще, наверное, еще одно видео только с факелом. Дай-ка, можно палку еще? Сейчас, погоди, я хочу Давай сделать я- самый неудачный факел. А, не удалось. Самый необычный факел. Завтра еще будет видео, скорее всего. А. Да, всякой фигни накидываю, чтобы продолжать костер. Да, давай. Ого, палочка у меня кричит. Пух. Чуток. Еще чуть-чуть бересты. О, вроде чуть-чуть. Емо! Отлично. Факел. Даже факел сделали. Ну и вот, догорает. Все. Вот, смотрите. Подожгли палку даже, как вы видите, так. Ну, тут будет все тлеть. Все, иди, тоже смотри, будешь. Смотри. Вот, все равно огонь есть. Отлично. Палка горит. Можем разводить вот так. Не, ну это не надо поджигать, это иначе будет плохо. Смотрите, прям углей видно. Да, вот такой у нас получился костер. Да, скоро будет факел. Угу. Все, всем спасибо за просмотр. Смотрите, можем рисовать. Даже можно рисовать. Все, всем спасибо за просмотр. С вами были Сева Подсолнух, а также Привет Рад. Подписывайтесь, всякие, всем пока.